Ребята, всем здорово! Так, что мы с вами в Достыке. Ветер просто капец, у меня уже крышу сорвало. Сорвало крышу, короче, ветром. Полный трэш. Вот, нахожусь на стоянке. Такая стоянка. Она очень гигантская. Здесь очень сильный ветер. Вот, пойду. Схожу к коллеге своему, посмотрю, как у него дела. Вот. Стоим на платной стоянке. Она гигантская, реально просто гигантская. Вот я пытался подавить все, вот, которые машинки стоят, головой как к нам. Я туда задом не смог заехать. Вчера пробовал, сегодня пробовал, вообще никак. Шлифует на месте и капец. Меня может быть плохо слышно. Почему? Потому что очень сильный ветер. Вот как-то так. Беда полная. По крыше не знаю, что там будут делать. Повырывало, просто повырывало. Такой ветруган. В машине невозможно находиться, ее качает, как будто на качелях качаешься. Катаешься или качаешься, как это правильно. Вот, таксисты здесь оборзели, скажем прямым текстом. Видите, сколько их стоит? Вот, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Так, ребята, ну что, я стою уже суббота, воскресенье, понедельник, третий день я нахожусь тут в этом поле. Колейки. Это у нас колейка на границу. А вон тройка наша, а это ну, площадка. Вот. Что я вам скажу, я сегодня еле завелся. Хотя тарахчу, вы не представляете сколько, но машина еле завелась. Походу наши белорусские зубр аккумуляторы действительно полное говно. Потому что они новые, сколько им? Месяц и мороз, ну сколько ночью? 16-17 было. То есть уже тяжковато. Еле-еле она завелась. Так, Вибаста. Честно, я уже не знаю, где брать для нее топливо. Это просто трэш. Это просто трэш. Что-то масло у меня нигде хоть не погнало. Вроде не. Так, что, сейчас надо заправить Вибасту. Там впереди наш коллега стоит. Пойду брать у него шланг. Что тут, кстати, в баках интересно. Наверное, все очень печально. Надо светить, короче. Посмотреть, что там в баках. Я чувствую лететь в магазин керосин покупать опять. Я уже купил, налил, не помогло. Походу придется. Ну как не помогло, пока вроде заводится. Сейчас посмотрим. В правом баке. Там вот топливо поболее будет. Не видно. Надо подсветить. Так, ладно, пошлите в прицеп. У меня там есть заначка 10 литров. Вчера, ну как заначка, вчера сливал. Сливал вчера. Вот такое топливо на Вибасту. Капец, конечно. Ой, жесть. Да буду сейчас залью, а то руку уже, честно, не чувствую, замерз. Так, поставил я соляру под выхлопную.
меняет цвет, короче, подтверждает топливо. Вибасты, естественно, видите, она более такая желтая стала. Вибасты это не очень хорошо. Ладно. Других вариантов все равно у нас нет. Добренько, сейчас перчатки грязные, одену забью. Так, ну что, мы смокчем. Сам, к сожалению, маленький. Другого нету. Ну, там еле-еле течет. Еле-еле течет, ребята. Вот 3 баклажки надо набрать. И все. Надо ехать за керосином. На сегодня еще хватит. И завтра на полдня. Я вам скажу, Вибаста жрет. Я вчера залил в это же время, где-то часов 10-11 утра, десятку. И вот у меня сегодня уже 0. Просто, ну, увидели, пустой бачок. Херну берешь, короче, этой солярки. Дурдом. Надо баки померить. Тут некоторым топлива не хватает. Машину заводишь каждые 3-4 часа. Представьте, сколько топлива надо, чтобы здесь постоять 2 недели. Такая вот херня. А тут купить я не знаю, здесь проблема. Здесь только по талонам дают, а талоны только местным водителям. Чтобы они могли заправляться. Типа нам кукиш, как мой ребенок говорит. Кукиш шоколадный. Шоколадный кукиш. Ой, сейчас, короче, на бурделем пойдем с нашим сходим, узнаем, что. Хочу набрать еще литровую бутылку чисто солярки, посмотреть, как она вообще себя ведет. Тут в баках вообще ни хрена непонятно. Ну, водитель вообще неадекватен, стоять вообще на ногах даже не было. Вот, смотрите. Ну все, ребята, полиция приехала, машину собирают. Поедет она куда-то туда. Ребята, мы с вами все там же стоим. Вы видите, меня тут уже сейчас покажу со всех сторон уже заставили. Заставили со всех сторон. Так, я вам не показывал, смотрите, какой решетка. Вот так видите, там решетка. Что-то телефон не фокусируется. Ладно, не фокусируется. Тут мои заначки стоят до Вибаста. Наши машины еще поприезжали, уже меня стали. Впереди МАН замерз. На границе еще один МАН замерз. Вибасты не работают, моторы не заводятся. О, какая сказка летом. Хороший прицеп. А, это же новый, ну, точно как плохой. Какой-то правильно. Такие вот пока делишки, ребята.
Ну что, у нас запись на сегодня, поэтому мы с вами в коллеге двигаемся. Я уже быстрее поддать машину, загнать ее на границу, доехать, в душ сгонять, помыться. Как всегда, битва моторов, никого не пускает, позабиваться готов. Вот такие, ребята, делишки. Сегодня, как ни странно, тепленько, минус 7 всего лишь, ветра такого адского нету. И после ночи даже свечи не включали, чтобы прогреть мотор, завести машину. Такие, ребята, пироги. Ребята, у нас утро машину мы вчера отдали вечером. Потом ездили на такси 62, искали, куда нам заселиться. Смотрите, Туган сегодня на улице 24. Ой, я не знаю, завелся там ман, не завелся. Так, заводим машину. Стояла... Сколько она стояла? Вчера вечером поставил. О, завелась. Вообще всяких проблем. Вообще не всяких проблем. Тут не обращайте внимания, ребята. Бегали в обуви. Потому что разбили машину у меня немножко на границе, там с правой стороны, и фару разбили. Поэтому пока не до уборки, если честно. А вот дверь надо подержать. Думаю, так. О, за ночь. Здесь пакетик.